Дней 5 я видео не делала, потому что 3 дня мели метели. Перед этим были страшные, как сказать, морозы 2 дня. И вот сегодня опять снег. Да что ж такое? Снега намело. Калитку закрыли, потому что проходить невозможно зимой. Открыли ворота, убрали. Вот так вот. Сыпет и сыпет, сыпет и сыпет. Вот такая вот зима. Скоро Новый год. Меньше 2 недель осталось. Дороги почистили. И сидим теперь. На прогулку не пошли и не пойдем. Может быть, к вечеру перестанет сыпать. Такая наша улица.